Российские военные разместили на Курильских островах обновленные зенитные ракетные системы большой дальности С-300В4. ЗРС С-300В4 – это обновленная версия С-300В. Ее эффективность по сравнению с предыдущей модификацией оценивается в 2 раза выше. Главной задачей этой высокомобильной системы ПВО является прикрытие важных объектов от атак со стороны средств воздушного нападения противника. Система способна сбивать баллистические ракеты и аэродинамические цели на дальностях до 400 км и высотах до 37 км. Эти действия предсказуемо вызвали резкую реакцию японской стороны. Та выразила протест. По мнению японцев, подобные действия укрепляют российский военный потенциал, что противоречит позиции Токио по островам. Отправленные на Курилы комплексы С-300В4 входят в состав зенитно-ракетного соединения, постоянно дислоцированного в Еврейской автономной области. Их переброска на острова проводилась в рамках учений, в ходе которых, как было официально заявлено, целью проведения мероприятия боевой подготовки является выполнение учебно-боевых задач расчетами ЗРС С-300В4 на незнакомых полигонах в островной зоне округа. Зачем это было сделано? На этот вопрос попытался ответить военный эксперт Юрий Селиванов. Уместным и достаточным ответом будет напоминание о том, что Курильские острова являются составной частью территории России, и, следовательно, вооруженные силы России имеют полное и неоспоримое право проводить там войсковые учения с отработкой любых задач по военной защите указанной территории. Против кого именно они развернуты? Не думаю, что в этом регионе есть еще кто-нибудь, кроме США и Японии, кто бы открыто угрожал России. Япония совершенно официально претендует на возвращение северных территорий, а США, в свою очередь, докатились уже до прямого непризнания государственных границ России на Дальнем Востоке и до провокационных рейдов своих военных кораблей и самолетов к российским берегам. Япония постоянно наращивает военно-воздушную группировку на своих северных островах, непосредственно примыкающих к Курилам. Основой этой группировки являются новейшие американские истребители стелс F-35. Не приходится удивляться тому, что Россия размещает там передовые ЗРК, оптимизированные именно для борьбы с новейшими наступательными военно-воздушными вооружениями потенциального противника. ВВС США совершают все более агрессивные полеты, в ходе которых стратегические бомбардировщики B-1B отрабатывают маршруты прорыва через Курильские острова в Охотское море. Очевидно, что закрытие этих потенциальных лазеек для нанесения первого обезоруживающего удара по России также входит в число задач наших войск ПВО. Если армия в мирное время не будет заниматься своим прямым делом, то есть отрабатывать приемы и методы обороны своей территории, то во время войны учиться этому будет поздно, и ее без труда уничтожат. Что же касается японских и прочих протестов, то государственное достоинство России состоит не в том, чтобы бурно реагировать на каждый закордонный чих. У Москвы есть не меньше, а гораздо больше поводов протестовать против все более активной ремилитаризации Японии. Или японцы вправду думают, что если они приклеили к своему десантному вертолетоносцу бумажку со словом «эсминец», то весь мир обязан этому поверить? Япония совершенно открыто и однозначно строит свои вооруженные силы именно для решения задач по захвату Курил. Один только пример – универсальные десантные корабли, которые могут эффективно использоваться только под авиационным прикрытием. Авианосцев у них пока нет и скорее всего не будет, потому что у американцев не детская память, зато основная сухопутная авиационная группировка как раз под боком у Курил. Япония стала второй после США страной, получившей на вооружение конвертопланы Ви-22 Osprey, идеально подходящие для десантных операций на соседних островных территориях. Япония наращивает региональный подводный флот, способный решать задачи изоляции Курил от материковой части России. И это далеко не все. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Кремль близок к провалу. Чехия решила разоблачить всех русских шпионов. Президент Чехии Милош Земан потребовал от руководства Национальной службы безопасности и информации предоставить поименный список работающих в стране российских шпионов, а также их информаторов из числа чешских граждан. Главу государства, как отмечается, интересует конкретная направленность осуществляемых этими людьми операций, которые могут нанести ущерб интересам Чешской Республики. Кроме того, он хочет получить от СБИ данные, что в Чехии российская организованная преступность якобы отмывает грязные деньги. Соответствующее поручение было дано главе контрразведки Михаилу Кауделке еще минувшей осенью. В правительстве о запросе знают, и в ближайшие дни вопрос о задании президента будет рассмотрен на заседании парламентской комиссии по контролю за деятельностью спецслужб. Немного не встраивается в этот контекст признание пресс-секретаря Зимана Иржавчачика, который сказал, что ему ничего не известно о поручении главы государства. Но так или иначе, согласно чешскому законодательству, президент имеет
имеет полное право требовать от спецслужб предоставления подобных сведений. И совершенно непонятно, почему на этот раз запрос руководителя государства вызвал столь бурную негативную реакцию у целого ряда чешских политиков и чешских экспертов в области безопасности. К примеру, бывший глава СБИ и экс-министр внутренних дел республики Франтишек Бублан заявил, что президенту вовсе не обязательно знать конкретные имена, поскольку это может поставить под угрозу множество людей и реализацию операций, в которых задействованы работники чешских спецслужб. А некоторые даже стали указывать на угрозу в ближнем круге Земана. Мол, там рядом с президентом есть люди, которые имеют весьма близкое отношение к российским интересам. Упоминается, в частности, советник Мартин Нейдле, который, как сообщается, имеет прямые контакты с представителями администрации президента России Владимира Путина. И на днях, какой ужас, побывал в Москве. Последнее, кстати, правда. Нейдле действительно приезжал в российскую столицу для обсуждения с президентским помощником Юрием Ушаковым будущей встречи чешского и российского лидеров, которая, по всей видимости, состоится в первой половине 2021 года. То есть все было исключительно в рамках дипломатического протокола, и никто при встрече камень за пазухой не держал. Между тем, далеко не секрет, что контрразведка Чехии уже много лет в ежегодных докладах заявляет, что наибольшая угроза безопасности якобы исходит от сотрудников российских и китайских спецслужб, работающих в основном под дипломатическим прикрытием. Весной чешские спецслужбы с таким рвением начали искать тому доказательства, что это едва не вылилось в громкий международный скандал. Речь идет о фантастической истории с Рицином, который якобы ввез в Чехию некий российский дипломат для устранения чешских политиков, связанных с переименованием площади перед российским посольством в честь Бориса Немцова, установкой памятника власовцам и сносом памятника советскому маршалу Ивану Коневу. Раскрутить тогда очередное дело Скрипалей не получилось, но этот мифический Рицин еще больше отравил и так достаточно сложные отношения двух стран. Страшилками про то, что Прагу наводнили русские агенты, чехов пугают уже не первый год, но здесь нужно иметь в виду такую вещь. В плане кадрового состава чешские спецслужбы в основном состоят из людей, которые проходили стажировку в американском ЦРУ, британской Ми-6 и германской БНД. То есть, там работают в значительной степени люди, уже заранее ангажированные в отношении России, заранее имеющие антироссийскую позицию, заранее нацеленные на поиск российского следа, есть он или нет. В конце концов, эти доклады удобно читать коллегам чешских разведчиков в тех же самых США, Британии и в ряде европейских стран. Поэтому, когда президент Земан требует от спецслужб такого рода отчета, он как раз имеет в виду то, что в полной мере доверять им нельзя. По той самой причине, что сотрудники чешской разведки, если и не работают напрямую на американцев и британцев, то тесно с ними сотрудничают. Он в данном случае просто действует по принципу «доверяй, но проверяй». Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Эрдоган ведет хитрую игру с Кремлем, пытаясь усидеть на двух стульях. Турция, судя по всему, не против улучшить отношения и с США, и с партнерами по НАТО. В Анкаре намерены пересмотреть внешнюю политику страны, к чему их могут подтолкнуть несколько факторов. В частности, Турция опасается возможного введения санкций со стороны Евросоюза. Кроме того, к пересмотру внешней политики Анкару может подтолкнуть усиление разногласий с Москвой по Ливии и Сирии, а также по ситуации с Нагорным Карабахом. Надеются в Турции и на заключение сделок на покупку вооружений за счет установления связи с администрацией Джо Байдена. Ранее, после покупки Анкарой российских С-400, Вашингтон исключил Турцию из программы по производству истребителей-бомбардировщиков F-35A. Готова ли Турция признать свои ошибки и пойти на сближение с Западом и разрушить и так осложнившиеся в последнее время отношения с Россией? Доцент дипломатической академии МИД России Владимир Аватков считает, что Турция пытается использовать свое геополитическое положение и взаимодействуя и с Западом, и с Востоком, усиливая себя в качестве хаба, объединяющего север и юг, запад и восток. Она пытается не допустить распространения зоны нестабильности на свою территорию и при этом усилиться за счет конфликтов вокруг себя. Взаимодействуя с Москвой, Анкара говорит о повышении своей самостоятельности в рамках Североатлантического альянса. Контактируя же с Западом, Турция говорит о том, что повышая свою самостоятельность, она усиливает давление на Россию, пытаясь оттянуть постсоветское пространство в сторону западного мира. С-400 Турции объективно нужны, потому что она не обладает такого рода своими системами обороны, и взаимодействие с Москвой дает ей шанс усилить оборону, особенно после попытки военного переворота. В этой связи вряд ли Турция откажется, хотя нельзя исключать, от закупки поставок С-400. Но это не значит, что она не сможет использовать этот фактор при взаимодействии как с Россией, так и с США в том ключе, о котором сказал ранее. Что касается санкций, то Турция их не боится, и демонстративно не боится. С другой стороны, очевидно, что они затрагивают турецкую экономику, которая и так
не в лучшем положении. Сильная Турция, как говорил глава МИ-6 Тимур, нужна Западу для давления на Россию, и они будут это использовать и в дальнейшем. Поэтому до сих пор терпят турецкую правящую элиту, которая достаточно непокорна. В то же время Западу нужна либо сильная Турция, давящая на постсоветское пространство, либо ослабленная, как часть хаоса. Также Турция будет использоваться США для давления на другие регионы, Ближний и Средний Восток и даже на Евросоюз. Турция продолжит и дальше пытаться усидеть на двух стульях и использовать ресурсы и возможности с Западом и Востоком, Севером и Югом для укрепления себя как центра силы в рамках полицентричной системы международных отношений. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Настойчивые слухи о вероятной тяжелой болезни президента России Владимира Путина могут быть реальностью. На это указывает изменение поведения лидера России. С таким заявлением выступил израильский журналист Юрий Гиммельфарб. Видео доступно на YouTube. Он обратил внимание на то, что в последнее время Путина начали по-особому снимать операторы. Практически нет кадров, когда камера наезжает на лицо президента России. Тем не менее, на обнародованных видео Путин ведет себя вполне естественно и не выказывает очевидных признаков вероятности болезни. Считать это доказательством его отменного здоровья нельзя, считает Гиммельфарб. Современная медицина вкупе с современной фармакологией просто может сделать так, что у человека будет совершенно нормальная моторика, заверил журналист. Он уточнил, что имеет в виду допинг. Однако, со слов Гиммельфарба, есть важный нюанс, который указывает, что с Путиным не все может быть в порядке. Есть одна деталь, которую не изменить никакими препаратами. Это поведенческая реакция. Как Путин реагирует, принимает решение, рассказал журналист. Он уточнил, что ранее при общении с чиновниками Путин обязательно пытался самостоятельно решить их проблемы и вопросы. Теперь же президент России стал перекладывать эту работу на других. Это принципиальное изменение поведенческой реакции, подчеркнул эксперт. Он посоветовал не верить людям, которые называют вероятные диагнозы Путина. По его мнению, слухи о болезни Паркинсона и онкологии скорее всего догадки. Информация о здоровье Путина охраняется куда хлеще, чем атомная бомба, сообщил Гиммельфарб. Он добавил, что все лица, допущенные к этой информации, находятся под колпаком. Их бы тут же поймали при попытке слить сведения о состоянии первого лица России. Также, как пишет военно-политический обозреватель Александр Коваленко, логика поведения президента России Путина во время визита в Саров абсолютно не вяжется с его поведением на протяжении последних 9 месяцев. Во-первых, Владимир Путин неожиданно прервал свое многомесячное затворничество в резиденции в Новоогарево, которое он ранее прерывал очень ненадолго и лишь для участия в мероприятиях, проводимых в Москве. Теперь же выехал за 500 километров от российской столицы. Во-вторых, на фото, сделанных во время этого визита, и Путин, и сопровождавшие его люди, и местные чиновники не пользуются защитными масками, позволяют себе рукопожатия и не соблюдают безопасную дистанцию. В-третьих, движения и манеры поведения Путина во время визита в Саров были абсолютно другими, нежели еще совсем недавно. Словно в Сарове показали совсем другого человека. Учитывая все эти обстоятельства, блогер полагает, что или слухи о серьезной болезни Путина, сказавшейся и на его ментальном здоровье, далеко не безосновательны, или же впервые россиянам показали наспех подготовленного двойника президента страны, а сам президент из-за состояния здоровья уже не может исполнять свои обязанности и появляться на публике. Блогер отмечает, какая бы из этих версий не оказалась соответствующей действительности, очевидно одно: с Путиным творится что-то неладное. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик.